Всем доброго времени суток, с вами Геленджик Лайв. Сегодня 10 мая 2016 года, и мы хотели бы затронуть такую тему, как ветра в Геленджике. Вообще, если рассматривать Геленджик как прибрежный город, находящийся около моря, то ветра наиболее сильные в Геленджикской бухте и в городе Новороссийске. Там тоже очень сильные ветра. Ветер, дующий с северо-востока, называется бара. Чем он такой вот опасен? Тем, что начиная разгоняться за горой, то есть создавая зону повышенного давления, переваливая через гору, он попадает в зону низкого давления и начинает свое стремительное движение вниз с горы, разгоняясь порой до 30 метров в секунду. То есть порывы ветра настолько сильные, что устоять порой бывает просто невозможно. Очень сильно дует в нескольких районах города Геленджика. Непосредственно по улице Гоголя, Горной, Маячной, вот этого улица, и в микрорайоне Северный. Вот если смотреть на деревья, то сразу понятно, откуда дует ветер. Они нагибаются под порывами ветра в сторону моря и растут вот в такой вот немножко неправильной форме. Вот. Что можно еще рассказать? То, что этот ветер настолько сильный и холодный, что порой бывает просто перепад температуры между отсутствием ветра, да, допустим, за день до этого, и день, когда дует этот ветер, может разниться порядка 30 градусов. То есть было плюс 20, если это будет зимой, то может быть и минус 10 в легкую, как вот у нас было, например, в январе. Стоит отметить о том, что в Советском Союзе знали о том, откуда в Геленджике дует ветер. И зная эту особенность непосредственно улицы Горной, да, то есть если рассматривать вот эту вот часть города, да, то строители Сосновой рощи полностью учли розу ветров. Дома треугольной формы, то есть вот здание пансионата треугольной формы, они находятся острым концом к горе. Следовательно, как бы рассекая поток ветра, несущийся с горы в сторону вот этого пансионата, да, то есть и менее, то есть из-за этого менее страдает фасад здания. Строители нашего комплекса полностью наплевали на розу ветров, которая существует, и корпус С, корпус А и корпус Б полностью захватывает весь поток ветра, несущийся с горы, создавая тем самым потоки вихревые, которые спускаются с горы, разбиваются о наш дом, создаются вертикальные завихрения, и то есть практически прямо на нашей площадке, можно сказать, создается мини-торнадо. Потому что дом наш вот такой вот формы. То есть он полностью захватывает ветер. То есть, бестолковые, строители были. Разумеется, это обязательный момент, который следует учитывать при покупке жилья в Геленджике. Потому что если ваши окна будут направлены в сторону, откуда дует ветер, соответственно, с горы, и вот эта вот бара, идущая с такой неимоверной силы, просто сделает вашу жизнь... Вот видите, куда наклонена сосна? То есть полностью они от горы наклонены. Здесь дует сильно. Если вы покупаете квартиру с окнами на горы, то должны учитывать такой момент, что необходимо устанавливать хорошие стеклопакеты. Поскольку стеклопакеты, зачастую установленные застройщиком, прямых ударов стихии не выдерживают. Непосредственно в нашем комплексе в зимний период времени, когда сильно дули нордосты, происходила выноска вот этих всех оконных ограждений, балконных ограждений просто порывами ветра, которые обрушивались на наш жилой дом и в комнаты вносили вот эти вот все окна. Очень много квартир пострадало. Непосредственно пострадал у нас также фасад здания от того, что вот эти вот удары ветра разносились и обрушивались на наш дом.
Так что при выборе жилья обратите внимание на розу ветров. Это очень важный момент. Нам повезло то, что ветер, проходящий непосредственно по нашей стороне дома, где у нас расположены окна, да, и наша квартира, он задевает только по касательной. То есть ветер очень сильно дует по улице Маячной в сторону Луначарского, ну и к морю, да, уходит туда. Подняться по этой дороге, например, в сезон, когда происходит вот этот нордост, просто невозможно. Поскольку сила ветра настолько сильная, что сбивает с ног. Вообще посмотреть, насколько сильный ветер, можно в интернете. Есть ролик про микрорайон Северный. Там еще такая песенка на заставке идет: «А ну-ка, песню нам пропой, веселый ветер». И там вот посмотрите и увидите шагающие огромные лавочки, катающиеся по комплексу прямо вот мусорки и перевернутые машины. Это на самом деле так. Ветра здесь дуют очень сильно. Непосредственно есть 3 района, на которые бы хотелось бы обратить внимание. Как я уже говорила, это микрорайон Северный, дома Кубмарки, которые также находятся прямо на розе ветров и захватывают полностью ветер, который там гуляет. Вот. От этого очень страдает придомовая территория, дома и крыши и так далее. Также сильно дует в районе улицы Кирова, то есть сверху, в районе улицы Новороссийской, то есть тоже сильно дует. Ну и непосредственно все улицы, которые находятся ближе к горам. В районе уже Толстого мыса ветер идет на нет, и поскольку там уже горы более пологие, там он разгоняется медленней и дует, конечно, медленней и тише. Если рассматривать такие вот интересные случаи, да, которые бы хотелось рассказать, вот не поверите, когда в октябре месяце задул сильный нордост, дул он порядка 3 дней, с 8 октября по 10 октября включительно, вот эти вот 3 дня нордоста запомнились мне тем, что когда мы делали ремонт на тот период времени, сели на автобус и поехали себе спокойно на квартиру, где мы снимали жилье, остановившись около рынка, маршрутку просто начало качать из стороны в сторону. То есть даже на рынке, то есть по улице Кирова, дует сильный ветер. Вы представляете? Маршрутку, газельку раскачивала с такой силой, что прямо ощущалось, что того гляди, она перевернется. То есть непосредственно в сильные нордосты запрещается выезд грузового транспорта в сторону Новороссийска. Потому что в Новороссийске, если дует в Геленджике, то дует еще сильнее на какой-то там и в Новороссийске. И поэтому люди, опасаясь за сохранность машин, не выпускают их из города, поскольку может сдуть вообще с обрыва вниз туда фуры. Было так в 2000, вот не помню, в 2000 то ли 2010 что ли году, вот сильные ветра были, когда по всей дороге в сторону Новороссийска просто-напросто валялись фуры. Вот видите, как сделано сосновая роща? Треугольником, разбивающая ветер. Ну, из очевидцев у нас могу рассказать о чем. Конечно, многоэтажные дома, это дома Кубмарки 16 этажей, наш дом 16-этажный, Азимут, подвергаются под порывами ветром, они, конечно, качаются. Вы спросите, как это качается дом? Да очень просто. Когда у нас дул ветер, и сосед внизу ночевал, рассказывает он такой случай. Говорит, просыпаюсь ночью, смотрю, лампочка раскачивается. Подумал, что такое, вроде не пил. Подошел к ведру, потому что еще тогда не было постоянного водоснабжения, то есть наливал воду. Смотрит, в ведре вода качается. То есть вот настолько сильно раскачиваются дома многоэтажки. Конечно, несведущий человек может сказать: все, дом качается, дом развалится и так далее. На самом деле это все продумано, поскольку многоэтажные дома строятся по проекту с тем условием, чтобы было возможно выдерживать землетрясение амплитудой более 8 баллов. Ну и, соответственно, если бы эти дома были жесткой конструкции, то под
порывами землетрясения, то есть, да, под ударами землетрясения, под толчками, они просто сложились. Здесь у нас они построены с таким условием, что существует небольшой вот люфт-запас, да, когда дом двигается, он раскачивается, но не трескается. Вот. То есть можно сказать, что мы, конечно, не боимся, что дом развалится от порывов ветра, да, но тем не менее факт наличия раскачивающихся домов в Геленджике под порывами нордоста или бора есть. Вот это вот ветер. У нас, например, в доме, когда сильно дует ветер, если входная дверь в подъезд не закрыта, и не закрыта дверь, которая идет на площадку к лифту, лифт, приезжая вниз, спускаясь, он просто не поднимется, поскольку ветер не дает закрыть дверь лифта. Вот. Конечно, стоит на это обращать внимание при покупке жилья. У нас у самих сильный ветер, окна, хоть нас он затрагивает, еще раз повторюсь, по касательной, окна у нас выгибаются пузырем, то есть стеклопакеты застройщика. Если честно, первое время было не по себе, поскольку, ну, очень, вот представляете, сидишь ты на кухне и видишь, как у тебя дрожит стекло, выгибаясь под порывами ветра. Вот. Менять мы тоже не стали его, поскольку потом в дальнейшем планируем застекление балкона. Ну, подумали, что лишняя трата денег на новые стеклопакеты для нас в данном случае не актуальна. А вот люди, которые квартиры смотрят на горы, на кладбище, им, конечно, необходимо производить замену, поскольку, еще раз повторяюсь, в сильный нордост выносило оконные двери прямо в квартиры и вылетали окна. Такое есть на самом деле. Также дует еще, кстати, ветер. Знаете где? В районе столичного квартала. Там живет у меня знакомый человек, который также рассказывает, что ну, реально дует там сильно тоже ветер. По площадке катаются мусорки, также ходят лавочки. И даже вот когда были сильные ветра, с одного корпуса сорвало крышу в столичном квартале. Хотя там дома маленькие по этажности. Вот мы подошли к Магниту. Здесь мы закупаемся продуктами. Напротив находится аптека Чемпион. То есть, если необходимо купить какие-то лекарства, эта аптека работает, мы там тоже покупаем лекарства. Ну, в целом, конечно, здесь дует ветер, но мне здесь нравится, потому что это спокойный район, находящийся практически в центре бухты. Вот. Ну вот, провели мы закупку в Магните, и я сейчас покажу как раз о том, о чем я рассказывала в одном из блогов, об отсутствии проходов между жилыми домами в частном секторе, да и вообще во всех, каких бы там ни было секторах. Вот смотрите, напрямую до нашего дома здесь было бы очень близко. И потому что если пройти сквозь забор, то ты выходишь на улицу Красную, которая является тупиковой, и она проходит как раз около нашего дома. Ну а здесь получается, что мы идем здесь, через проход. Подожди. В первый раз, когда я пошла в магазин Магнит, я не сразу нашла его, и, признаюсь честно, я никак не могла найти вот этот тайный проход между заборами. Здрасте. Здрасте. Аппаратом что-то прям вооруженная такая. Видеоблог ведем Геленджик Лайф. Да. Вот. Я сломал палку. Сломал? Хорошо. Ну вот, смотрите, если так вот проходить, не сразу заметишь эту мини-тропиночку между двумя заборами частного сектора, которая как раз ведет к нашему дому.
Это единственный проход, по которому можно дойти до магазина. Видите? Еще ладно, спасибо, хоть что такое оставили. Иначе бы дойти в магазин было бы просто невозможно. Пришлось бы обходить либо со стороны сосновой рощи, либо где-то сверху пролезать. Вот видите, какой дворик. Мне всегда здесь нравится, когда я прохожу, мне кажется, что я попала в какую-то деревню. А вот так вот вообще не заметен этот проход тайный к магазину «Магнит». Ну вот такая у нас получилась прогулка. Если понравилось, подписывайтесь на наши видео, ставьте палец вверх. Рады были, что вы зашли на наш канал. Спасибо.